Здравствуйте, дорогие телезрители! Сегодня мы будем делать разные штучки из бумаги. Не забывайте подписываться на канал и ставить лайки. Итак, начнем с самого простого. Самолет. Складываем лист пополам. Вот таким вот образом. И обратно. Теперь нам будет легче согнуть углы. По этой линии, которую мы согнули, складываем уголки. Сложили. Складываем листок пополам, так чтобы нос коснулся другого конца листа. Все должно быть ровно и аккуратно. Все. Теперь складываем опять по этой линии. Делаем углы со внутренней стороны листка. И заворачиваем еще один раз. Постарайтесь сделать так, чтобы нос был ровен. С другой стороны делаем то же самое. Самолетик готов. Чтобы полет был более реалистичным, согните крылья еще один раз. Только уже с другой стороны. Так, чтобы тут оставалось место. С другой стороны сделайте то же самое. Самолет готов. Второе. Мы сделаем корабль. Делаем все то же самое, только сначала мы согнем лист вот так. Согнули ровно этот лист. Переворачиваем листок и с внутренней стороны делаем те же самые углы. Чтобы было легче, можно сделать так же, как с самолетиком. Сначала согнуть его, и потом уже по этой линии согнуть углы. Углы сгибаем с другой стороны, не с этой. Согнули. Заворачиваем лист оставшейся бумаги. Заворачиваем уголки. И заворачиваем лист оставшейся бумаги с другой стороны. Переворачиваем, загибаем оставшиеся уголки. Теперь делаем шляпку. У вас должен получиться вот такой ромбик. Делаем из ромба треугольник. С другой стороны то же самое. Раскладываем и делаем из него шляпочку. Делаем такой же ромбик.
Загибаем уголок. С другой стороны то же самое. Сделали. Вот эти края, которые посередине, мы должны развести в стороны. Выравниваем, чтобы наш кораблик получился ровным. Делаем шляпку корабля. Складываем снова, чтобы он получился ровный. Опять же выравниваем шляпку у корабля. И получился корабль.